Сегодня играю на гитаре. Я... Ключи надо скинуть. Молодец. Кстати, я у него играю. Я это снял, кстати. Ты что, реально будешь с окна сбрасывать ключи? Ну ты жесткий. Он реально бросил ключи. Короче, слушай, Миха. Что там снимаешь? Видео? Ты в кадр попал, я тебе позвоню. Можно я? Давай, звезду по имени Солнце. Твое лицо пикать даже не буду. Че пофиг. Хотя я даже своего пикать не буду, лицо пофиг. Ты что свое пикаешь? Да, я больше Вот не смотри, буду. 90 года. Он будет с аккордами играть. Вообще пофиг. Короче, слушай. Честно, Миха, ты выиграл. Они нам в стендов просто играют. Ну давай, играй. Че, прям вообще? Прям вообще. Прям вообще? Вообще. Давай тогда получше что-нибудь сыграем. Давай звезду по имени Солнце. Пошел я. Давай. Что ты делаешь? Звезду по имени Солнце давай. Я буду петь. Ладно. Белый снег, серый лед, на растрескавшейся земле, одеялом лоскутным на ней. Город дорожной петли, а над городом плывут облака, закрывая небесный свет, а над городом желтый дым. Городу 2000. Да вот, блин. Все, короче, у меня ремень стал. Ой. Ремень у него встал. Давай. Прикиньте, у него ремень встал, ну вообще. Да, вот мое лицо. Я решил вам его показать. Похлопайте. Белый снег. Да блин, я просто вот без аккордов играю, я не могу вот так вот просто вот так вот бесконечно вот так вот играть как-то. А, давайте. Белый снег, серый лед, на растрескавшейся земле, одеялом лоскутным на ней. Город дорожной петли, а над городом плывут облака. Я не могу! Дело в том, что я за гитарой впервые. Первый раз я за гитарой. Хух! Ну, даже сесть здесь некуда. О, тут тумбочка есть. Я не знал. Все, я камеру пониже поставил. Будем играть. Geometry Dash. Короче, я решил просто сыграть вот так вот, без слов. Ну, как кузнечик. Да как? Я не запоминаю. Так. Короче, все. Песня без слов. Ладно, шутка, это звезда по имени Солнце. Без аккордов. Вот так вот она звучит без аккордов. Вот, рука тут. Нет, так неудобно. Надо его вот так вот придерживать. Я его просто вот так вот положил как-то. Ладно, так возьму. Не, это какой-то стук вообще был. Ну, давайте. Я вот бывает же такое, вот ты один раз запутался, распутаться не можешь. Они там в стендов просто играют, вот бегают там. По рукам телефон во все голоса говорит «Пока». Рано. Погнали на малышке. Ой-ой. А, все?
Все, погнали. Кстати, кот ушел. Кот на факе. Кстати, ссылку на мой ТГ, возможно, я оставлю в комментариях. Заходите туда. Это обязательно. Не, ну так струны можно порвать, как Сой их рвал. Не, вот так струны. Нет, как там. Ток провода, ток по рукам, телефон во все голоса говорит пока. Пора. И батон на гвозде, шар в рукаве и перчатки в карманах шепчут подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово. И опять на вокзал, и опять поезда, и опять проводник вынос белье и чай. И потом, и опять не усну, и опять свой грохот полет мне послышится снова. Прощай, но странный звук зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово. Верь. Но странный стук зовет в дорогу. И может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово. Ой, я пипец устал, конечно. Это сейчас была композиция «Стук». Я пипец устал, у меня весь палец. Ой-ой-ой, больно. Вот это вот палец. Больно. Очень больно. Ну, а с вами был Иван Охмин. Этот видеоролик я прям сейчас выложу. Поняли? Короче, все, всем пока. С вами был Иван Охмин. Рассылайте это видео другим. Видео данное мы играли на гитаре без аккордов. О, кстати, точно! Есть же песня про спагетти.